Жил-был на свете доблестный рыцарь. И звали его Галавант. ABC представляет. Я проделала долгий путь, чтобы вас разыскать. 4 месяца назад на моей родине в Валенсии. Простите, что за вонь? От меня. Отец часто не рассказывал о вашей боевой доблести и героизме. Что-то я не уловил вопроса. Что с вами случилось? Он нашел свою любовь, но лишился ее. Галавант, спаси! Ее украл он. Вот бы пронзить его стрелою или в глаз воткнуть ему кинжал. На плаху я б его повел хоть сейчас и 100 раз на кол его б сажал. Простите, задумался. Нутром чую, Галавант заявится и испортит мне свадьбу, Гаррет. Сегодня мы с тобой разделим ложе и займемся этим. Да. Этим, значит, сексом. Поняла. Кто вы? Передо мной явно не тот герой, о котором слагают легенды, о котором поют песни. О нет, я тот самый. Живо всем петь! От сценариста фильма «Это дурацкая любовь» и композитора Алана Менкена. Хандрить мне не досуг, любимую спасу. Гляди, ух ты, идет. Да, Галавант. Я в гневе, сейчас прольется чья-то кровь. О, чаек, благодарю. Нет, я не отступлю. Ее я так люблю. Советую упасть. Спасибо. Итак, в этот славный день мы заключаем союз нашего правителя. Извините, что помешал. Значит так, ты можешь дать ей славу, дать ей великие богатства, но только я могу дать ей любовь. И она выбирает чувства. Вообще-то, предпочитаю славу и богатство. Сладких снов, принц. Черт, Гаррет, будь добр, исправь. Споки. Почему вы молчите? Спасите мой народ. Выезжаем на рассвете. Только налегке. Нас ждет долгий путь. Мы начинаем сказ. Сейчас будет экстаз. И лежит пред Галом путь далекий. Да, маршрут опасный и жестокий. О, за всем не уследить. Придется нас простить. Пора нам начинать. Осталось пожелать. Не пропустите Галавант. Галавант. Куда делся старый повар? Мой отец, допустим. Вы его казнили. Вы казнили 4 поколения поваров в моей семье. Какой же я грозный! Галавант. Скоро на экранах.